Сегодня 3 июля. Мы проект должны, должны жить здорово. На полы седай на робот. Выехали осматривать и показывать всем новую трассу для Велокросса. Получается, она находится возле Солозного. Возле Дорога сложная. Трава затрудняет движение. Но очень интересная. Есть подъемы, есть спуски. Трасса очень интересная. Сначала едем по грунтам, потом едем по асфальту, потом едем по траве. Это очень интересно. Там есть трудные подъемы, есть очень интересные спуски. И мы уверены, что зовем в самые лучшие места. Как уже Владимир сказал, мы выехали осматривать трассу для будущего велокросса. Трасса очень интересная, есть пару моментов опасных, где можно и вылететь из трассы, и колесо пробить. А так было очень интересно провести там соревнования.